Так, а теперь скажи, как тут? Пока говорили, делал массаж. Меньше, да, боль? Да. Лучше, да? Теперь сустав проверяю. Открывай чуть ротик. Еще сильнее, сильнее. Полностью туда-сюда. Открывай, закрывай. Ага. Слышишь, как он хрустит? Ну, у тебя сустав ходит. А ну, покажу вот так на камеру. Открывай, закрывай. Ну, у тебя несимметрично ходит. Вот головка выскакивает. Смотри. Головка в НЧС, она выскакивает. Открывай. Вот видишь, она в бок идет. Поставь свои пальцы сама. Чувствуешь, она ходит не вот так ровно, Съезжает. а зигзагом ходит. А видно, да? Смотри, Настя. Давай, открывай. Не через зигзагом ходит. Под вывих. Это может быть наследственным? Потому что Нет, это ты в детстве 100% упала. Многие дети падают, бьются подбородком, о парты, об бордюры, чего угодно. Идет смещение. А когда ребенку еще год, два, родители даже этого не видят с кроваток. Ребенок же не скажет маленький. Так и с велосипеда иногда, знаешь, едут колесо в бордюр. И я помню в детстве ударился в грудной клетке и чуть зубы не повылил. Мы же часто падаем. И все, и потом это так остается. Одеваем перчатки без талька. Но мне придется, да. Такая лечебная процедура настоящая. Вот, сейчас чуть-чуть оператор возьмет ракурс, да? Готово? Расслабь. Расслабь. Я не согласна. Напряглась, я вижу. Подними, под шею положим. О, вот так удобнее. Да, удобнее. Хорошо? Открывай рот. Ой. Оружие убийства упало. Не получится тебе убить богатого дэмио. Расслабь. Сейчас мы будем делать массаж изнутри сначала. Вот. Чувствуешь, какая болезнь? Покажи крупным планом. Так, только мне пальцы не откусить. Не меньше пригодятся. Запомнила? Какая мышца болит? Вот. Тоже можешь сама себе массировать. Вот. Видишь? Это из-за перекоса челюсти больно. Вот сюда. Потерпи. Такая молодая красивая девушка с велосипеда упала. А может дралась с кем-то в детском садике. А? Не ходила? Ну во дворе там. Так, расслабься. И расслабь челюсть. Отдай мне полностью расслабь. Я говорю. Расслабь. Значит, руками держим тут лоб. Здесь делаем скулы. Расслабь полностью. Расслабь, чтобы я мог челюстью. Я буду ее открывать, закрывать. Расслабь. Расслабь. Нет, расслабь. Нет, расслабь. Еще. Еще. Рита, расслабь. Все. Не расслабляешься. Мало промассировали, надо еще. Так. Ну, пока у меня пальцы целые, можем промассировать. Веселое видео. Да, у меня недавно была девушка на приеме, вот, мы ей делали лазером, светили в этот МЧС, укололи плазму и потом вправилась хорошо. Щелк только на месте. Тоже лет ей было под 30, страдала с детства. Так, а ну-ка открывай, закрывай рот. Вообще, да. Давай, открывай, закрывай. Сейчас будем делать коррекцию, да. То есть я ладошками продерживаю МЧС. Вот типа как я тебе делал на пояснице, ты ногу. Закрывай полностью. Открывай. Иногда здесь требуется вмешательство ортодонта. У тебя 100% такой случай. Надо идти к тебе к вечному. Знаешь, где ногой как? Знаю. Напротив драмтеатра. Очень хороший специалист. Давай. Тебе сочетанная травма, наследственность, сочетанный диагноз, наследственность плюс травма. У меня у мамы челюсть сейчас не выпадает. О! Вот, я же говорю, это наследственно. Расслабься. Расслабь. Хорошо. Здесь мы одним сеансом не обойдемся. Такая тяжелая проблема.
Вот для этого делается массаж лица в мануальной терапии. Не для того, чтобы... Зачем ей красоту, как бы косметологии 21 год? То есть это массаж для того, чтобы расслабить эти мышцы, вот, а потом вправлять именно челюсть. Это важно не только для косметологии, но если у нас неправильный прикус, и зубы будут стираться, да, и головка в НЧС будет упираться в ямку, и будет страдать сам сустав, будет развиваться этот артроз. К годам 30 там такие будут боли и щелчки. Вот. Я еще сильнее промассирую. Вот эти все точки тебе домашнее задание. Сегодня она не вправится по-любому. Здесь сильный спазм. Вот. Поэтому ты неделю будешь готовиться, может и 2. Можно мази согревающие купить, вот это все массировать. Просто идешь да. в аптеку и просишь согревающую. Я тебе скажу название, напишу, да. И ты будешь раз-два в день вот это тут мазать. А пальцем изнутри, как я показывал, открывай, еще раз покажу. Вот. Пока она такая спазмированная, болезненная, это будет... Это нехорошо. Она не вправится, да? Там дикий спазм. То есть самые сильные мышцы в организме — это какие мышцы? Массетер. По соотношению размер, сила. Да. Ягодичные тоже и эти. Ну, вот в принципе то, что я хотел показать, потому что очень много людей просила показать массаж лица. Но так как у нас не косметология, это массаж лица не косметологический. То есть, еще раз хочу сказать, это массаж лечебный, массаж лица лечебный. Я думаю, все поняли, объяснил я доступно. Да, вот такой валик тоже очень хорошо, видите, и руки у меня хорошо лежат, и тебе, да, так легче, да, разгрузка шеи. Ну, как бы сразу надо было его положить, возможно бы и лечение было бы легче. Но на самом деле я сейчас плохо ее промассировал, потому что я в основном не массировал, а разговаривал. А в идеале тут надо минут 40, вот так вот. Ну, тебе уже чувствуешь меньше боли? Да. Вот. То есть мы сейчас снимаем как бы обучающее видео для людей. Вы сейчас делаете, боли нет, может это достаточно сильно. Не-не-не, я же уже хорошо размял изнутри, и я все равно чуть через пододвину вперед. Ну вот если изнутри, то больнее. Там мышцы ж вообще мы никогда не трогаем. Там внутренние мышцы. Вот. Здесь уже лучше. Еще очень хорошо вот эта вот техника. Сама зажимаешь головку, зажимаем. Чувствуешь? Сама себе вот так можешь зажать вот этими частями. Нет, вот, открывай-закрывай. Ага. Чувствую, да, вот как правая сторона. Да. Право убегает в сторону. Да. Давай сама, без моих рук. Но это вот будет очень полезно для людей, кто смотрит наш канал. Вы сможете сами себе вправить, да? Отлично? Угу. Так, только тебе сейчас одно противопоказание на неделю, пока до следующего. Не целоваться. И не падать. Ставим лайк. Не с кем говорить. От Херсон, да? Если было с кем, уже давно пошла к вечному сделать. Херсон и Николаев, это же города невест, у нас девочек больше, чем мальчиков, да? Это мы дочку сдавали в садик, да? И у нас в садике, ну тоже, девочек гораздо больше, чем мальчиков. Ну и племянница тоже самое. Город невест, так что, мужики, приезжай, налетай. Ставьте лайки, если вам понравились такие невесты. Помаши. Пока. Лайки. До свидания. Медицинский центр «Атлант». I'm gonna tell you that I love you 100 times a day. You'll get tired of my voice, that's how much I'm gonna tell you that I'll miss you. I'll miss you if you